Председатель правительства Михаил Мишустин дал поручение по итогам стратегической сессии, посвященной технологическому лидерству. 8 профильных нацпроектов технологического лидерства охватывают ключевые секторы, где для страны критически важно обрести независимость от иностранных производителей. До 20 марта кураторы нацпроектов рассмотрят вопросы, связанные с включением в их паспорта дополнительных требований и положений, содержащихся в ранее принятых программных и стратегических документах. В те же сроки будет утверждена методика расчета комплексного индекса технологической независимости, а до 1 апреля кураторы нацпроектов технологического лидерства проведут отбор и утверждение отраслевых центров компетенций и определят их руководителей. Правительство России при условии доработки поддерживает законопроект о штрафах за продажу энергетиков детям. Законопроектом предлагается дополнить Кодекс об административных правонарушениях новой статьей, устанавливающей ответственность за нарушение правил розничной продажи безалкогольных тонизирующих напитков несовершеннолетним, если это действие не содержит уголовно наказуемого деяния. Штраф для граждан составит от 30 до 50 тысяч, для должностных лиц от 100 до 200 тысяч, для юридических от 300 до 500 тысяч рублей. Правительство России подготовило масштабный проект поправок к законам для борьбы с кибермошенничеством. Как сообщается, речь идет о запрете использования зарубежных мессенджеров для служебной коммуникации с гражданами. Соответствующий список будет формировать Роскомнадзор. Использовать российские мессенджеры можно будет только после утверждения личности сотрудника через единую систему идентификации и аутентификации. Среди прочих мер приводится также обязательная маркировка звонков от организаций и право абонентов сотовых операторов отказываться от спам-рассылок и звонков. Ожидается, что эти меры будут внедрены в 2025-2026 годах. Комитет Госдумы по госстроительству и законодательству рекомендовал Палате парламента принять поправку, уточняющую случаи, при которых возможно заключение под стражу подозреваемых и обвиняемых в совершении преступлений против общественной безопасности, если им не может быть избрана иная мера пресечения. Речь об отдельных положениях статей Уголовного кодекса России, о публичном оправдании терроризма, приведении в негодность объектов жизнеобеспечения, незаконном проникновении на охраняемый объект. Минтруд решил простимулировать граждан, работающих на себя. Тех, кто добровольно уплачивает страховые взносы на обязательное пенсионное страхование, ведомство предлагает считать неработающими. Это позволит им оформлять уход за ребенком-инвалидом или инвалидом с детства первой группы. По данным Федеральной налоговой службы, в России насчитывается более 12 миллионов самозанятых, и с каждым годом цифра растет. Но всего лишь 52 тысячи самозанятых добровольно формируют свои будущие пенсии. В России с 1 марта будет введен запрет на переход регионов на форму оплаты услуг за отопление, при которой платеж разбивался равномерно на весь год. Теперь оплата будет осуществляться только в те месяцы, когда отопление подается в квартиры. В Госдуме отметили, что у тех регионов, кто уже перешел на форму оплаты равномерными ежемесячными платежами, эта форма сохранится, но дальнейшие изменения будут ограничены постановлением правительства России. Там подчеркнули, что у данного решения есть и минусы. В холодный осенне-зимний период счета будут значительно выше, чем в случае с равномерной оплатой.